Приветствую, доброе утро. Ну вот мы наконец-то собрались через больше чем полгода жизни на полный отлив. Смотри, как ушло, на 3 метра ушло. Вот, сейчас ребенок там что-то, может быть, поймает краба какого-нибудь или ракушку, вот, и запечем на костре. И самое прикольное, что для костра ничего не надо. Я топор с собой взял, а нафига? Вот оно все готовое, дровишки лежат. Просто берешь и пользуешься. О, кострик